У нас сегодня каминный вечер. Суровая зима пришла в Испанию, и пришло время по вечерам греться возле камина, а также небольшой праздничный ужин по поводу того, что я сама лично съездила на станцию автоинспекции и прошла контроль. Машина в порядке, я получила заветный штемпель и по этому поводу купила красное вино пата негре или черная лапа и небольшой ужин из козьего сыра, яблочного паштета и гвакамоле. Обычно я снимаю красивые видео об Испании, и за кадром остается бюрократия, строительные и прочие проблемы, походы в банк, неудачи, нехватка языка и так далее. Но сегодня все прошло на ура, я очень довольна и могу себя поздравить.